Ассаляму алейкум, дуслар! Исәнмесез? Все, наверное, слышали про пирамиду, нет, не Хеопса, а Маслоу. Итак, согласно пирамиде Маслоу, каждый человек имеет потребности. И самый первый, базовый его уровень – это потребность в еде, питье, одежде. В рамках нашей программы блюда, напитки и всевозможные виды одеяния мы уже разобрали в предыдущих выпусках. Второй уровень пирамиды – это безопасность. Что в первую очередь обеспечивает человеку чувство безопасности? Правильно, кров. Ведь не зря говорят «мой дом – моя крепость». Вот сегодня и поговорим о крыше над головой в 8-м выпуске программы «Такой татарский русский». Сарай. В русский язык это слово пришло лишь в значении «амбар». Но в татарском первостепенно его значение «дворец», «замок», а уже потом хозяйственное помещение. Иван Иванович Агиенко признает сарай заимствованием от татар, а Николай Константинович Дмитриев уточняет, что это тюркская, в частности татарская форма персидского «сарай» – «дворец». Василий Васильевич Радлов указывает на наличие слова помимо татарского еще и в турецком, уйгурском, куманском, казахском, телеузском и других языках в значениях «дом», «дворец», «караван-сарай», «хлев», «амбар», «сеновал» и даже «тело человека». Константин Кузьмич Юдахин приводит значение в киргизском языке как «постоялый двор», «ханский» либо «царский дворец» и «крытое помещение для скота». Лачуга. С татарского «алашек» – бедное, убогое жилище, изба, хижина. Российский лингвист Василий Алексеевич Богородицкий включает лачугу в слова татарского и монгольского происхождения. Дмитриев отмечает, в кодекс Куманикус татарское «алашек», башкирское «аласык», азербайджанское «алачик» и древнерусское «алачуга». Заимствовано, очевидно, от татар. Причем начальное «а», оказавшись в безударной позиции, отпало, как и, например, в слове «лошадь» – «алаша». Радлов также приводит схожие формы слова «алашек» в киргизском, крымском, чагатайском, телеузском, алтайском и других языках в значениях «шалаш из ветвей», «летняя кухня в деревнях», «войлочные кибитки кочующих за Кавказом татар», «юрта из коры» и «шалаш». Ввиду того, что древние предки татар вели преимущественно кочевой образ жизни, в языке сохранились слова, обозначающие переносные жилища. Мы назвали их «движимая недвижимость». Рассмотрим поподробнее. Юрта – переносное каркасное жилище с войлочным покрытием у тюркских и монгольских кочевников. Владимир Иванович Даль приводит следующее определение. Кочевой шалаш – балаган разного рода. В словаре Академии Российской указывается на происхождение слова с тюркского «джурт». Наиболее общим значением этого слова является «народ», а также «пастбище», «родовая земля». В татарском языке слово «йорт» имеет два близких значения – это «дом» и «родина». И «дели-йорт» – буквально «Волга-дом». Так издавна называли свою родину предки современных татар. Но вот сама юрта-шалаш по-татарски будет «тирмя». Кибитка – крытая повозка с дугообразным верхом. Также переносное жилище кочевников, состоящее из гнутых жердей, крытых шкурами, войлоком, берестой. Происходит от тюркского «кибет» – «кибит», «лавка», «магазинчик». Николай Дмитриев пишет, цитата, «У Махмуда Кашгарского «кабит» – «лавка». На уйгурском и татарском «кибет». Из последнего и образовано русское слово. В современных татарском и башкирском языках также значит «лавочка», «палатка». Этого же мнения придерживаются Радлов и Агиенко. Шатер. С татарского «шатыр». Временная легкая постройка из тканей, кож или ветвей, разновидность палатки, от которой отличается большими размерами и крышей в форме купола. Дмитриев определяет шатер как иранское «чадар», заимствованное тюркскими языками в различном фонетическом облике и оттуда попавшее в русский язык. Махмуд Кашгарский дает две тюркские формы этого слова – «чачер» и «чашер».
Есть и третье – чадер, например, в турецком, азербайджанском и туркменском языках. В силу обычного чередования че, це, ша возникли параллельные формы цатер и шатер. Радлов также приводит значение слова в турецком и казанском татарском «шатер», в азербайджанском, уйгурском, телютском и алтайском «чадер», в казахском «шатер» как «шатер» и «палатка». Сегодня в татарском языке слово «шатер» живет и в значениях «крыша», «навес». А «кул-шатер» по-татарски будет «зонтик», буквально «ручная палатка». Красиво, правда? Ну что ж, вот такой вот интересный выпуск об этимологии недвижимости и движимой недвижимости у нас получился сегодня. Это была программа «Такой татарский русский». Ихтибарыгыз үшін рахмет. Сау болыңыз.